А что ты кушал? А что ты думаешь? That's exactly what I want. Я просто раньше обожаю. Это сделал без раньше. В армии что я сделал? Говорит, видимо, нету раньше. Она просто, не знаю, откуда она знала, но говорит, в магазине есть. Ну, есть некоторые международные слова, международные. А, это Ереван, магазин. Ереван, магазин, супермаркет, заставьте себе пирожное. Завтра в Джиару. Это до мене водить маркет. Меня не приглашают, да. А до Гарика Я решал спагетти. Все нормально? Отлично, спасибо. Окей. А ты кушай. А ты все-таки кушай. Это матюк, сейчас как нам попьем. Это насчет молока. Звонят мне, там что за 2 секунды? Что за 2 секунды, блин? Произошло. Там даже не надо говорить. Главное, с первого раза. У него, кстати, ничего не болит, он мне сказал. Oh, did you have her down already? It's funny because his soup is so well. Бил. А знаешь, как Билл тебя будет бить вообще? Познакомишься с Биллом, вот такой мужик. С Гейтсом, желательно с Биллом Гейтсом. The rest of the band is not as nice. Сможешь даже телефонами. Да. Ну, бильярд хороший. Я, конечно, я профессионал. Кто нарды хорошо играет? Довольно нард. Вообще в шахматы поиграть. Еще в футбол будешь хорошо играть. Только Катя папа. Только мой папа. Я тебе говорю, она все понимает, да. Ой, сейчас ничего не поняла, да? Она на этот вопрос смотрит, как она может не понимать. Ты же вопрос, это что, трудная жизнь? Она трудная жизнь, сериал. Смотри. Давай, жду. Все-таки Пиво будет? Не было. Поедем в бильярд играем. Брат, он не угощал, просто. Что за соля? Паш,
все-таки бильярд. Если ты говоришь боулинг, то бильярд. Ненавижу этим. 5 дай как. Сегодня похоже на армию. Что? Да, армия. Похоже на Была похожа, я не знаю. Как она лакинькая. Я ботинки. Да, я тебе покажу. Ненавижу меня. А что ты сейчас украинская? Уже год мы с тобой. Ты что смотришь, что ты не знал? А я... Не, я понимаю. Or another beer or the final Представляешь, Какая она армянка? По-армянски слова не знаю. Вот это видно. Bir de sonra kanka ailetim. Öğrencilik geçen kaydı. Все, 30 минут. Ну давайте новую жизнь сделаем и говорить по-армянски. А, я тебе говорю, давай армянский класс и возьми в школе. Да он профу. Можешь покажу Я меню такого? Они меня называют украинец. No, Шunu тесар çok. А ты кто, испанец, если не извини? I just feel like people are excited for it. Что? Бабушка тебе спрячка. А у кого их Не нет? надо Кого говорить, нет? никого, пожалуйста. Не надо говорить. О, ты мне обещал такой телефон. Потому что я хотела просто уж разрешать. Красиво. Я жрала мясо жарили, говорю, классный чехол. Я тебе захожу, я тебе там Настоящая блондинка, посмотри. Телефон другой был. Или Баку хоть помнишь? Я строчу. Ну давай, начни писать, Я просто просил. Уже Просто просил. Ты расспрашиваешь, Не просто спросил. Спросил просто. Давай. Ты ближе. Привет. Привет, Бин. I love it, my beer. Я по-английски не понимаю. Ты армянский не понимаешь, но Ким Кардашьян? Kardeşlerim kardeşi. Kim kardeşi? Чак, ты на мана. Bir dakika ya. Arap diyar. Что ты робишь? Ты чё? Он не робот, он Он просто... по-украински говорить не умеет, он по-армянски умеет. Что ты знала, что я не умею? Хорошо. Вообще не по-москальски, вообще без уши. Не по-москальски? А как надо было? Москаль это москвичи. А? А как надо было? Взагалі не розмовляю українською мовою. Откуда ты знаешь, если ты знаешь, Надо А ты там западенщина, тебе там виднее. Я не западенщина. Я з північної України. Ну, у вас там практикуют западенщину на урок. Слушай, я Это тебе вот сейчас о чем как говорят тресну. мужчинам, говорит, слово угорщина, это вообще... Угорщина, я думаю. О чем говорят мужчины? Почему везде? И угорщина. Привет. Едешь? Нет, Едешь? нет. Я привет сказала. Я тут паркуюсь.